С проблемой стука капота бороться, конечно, намного сложнее. Этот звук Этот звук издается непосредственно из кронштейна капота, а для того, чтобы снять этот кронштейн, необходимо снимать и крыло. Именно поэтому доступ к нему затруднен и процедура не из приятных. Но тем не менее, учитывая то, что на ямах мелких на скорости вибрация капота из-за большой площади довольно ощутима, несмотря на его бесшумку, тем не менее все-таки стоит уделить время и разобраться с этой проблемой. Иначе эти звуки могут напоминать даже звук от ходовой части автомобиля. Поиски их будут затруднительны, а на самом деле виной всему всего лишь этот кронштейн.